Весь твой рот смердит. Но мы сильны, трус. Да, сильны. Осмотрись вокруг. Вздымается словно... В Альрикстаде все предаются любовным утехам так громко? Нет, просто мой муж... Не может доставить жене радость! А, он стар? Нет, он еще молод. Раньше все было иначе. Во время набегов мы были неразлучны. Вы любились во время боя? Первый раз у нас был в горящей деревне. Потом нас заставили прекратить. Мол,
Это отвлекает. Любовь жарче, когда смерть близко. Вы пробовали вспоминать те времена? Да, но говорить об этом мало. Нужны ощущения, запах. Значит, на ложе вам нужно почувствовать пыл набега. Ты поможешь нам изобразить набег. И пыл увлажнит мое лоно. Идем, скорее скажем мужу. Я только... Что ж, ладно. Бери оружие, могучий викинг. Идем в набег. В набег? Сейчас? Начнем пляску крови. Напои меня пылом битвы. Да, да. Вперед, викинги. Может, начнешь крушить все вокруг? А ты кричи погромче, как в настоящем бою. Это занятно, но не возбуждает. Да, не похоже на набег. Может, вам нужен огонь, как в первый раз? Да! Сожги наш дом! Сожги его дотла! Сюнин, разведай местность. Сейсну турмей, да? Сильны, как вой! Ближе, тюленей зад! И повтори! Да, вы сильны, как Покажи, что там впереди. Да, вы сильны. Рикары.
никакой силы у вас нет, только вонь. Я съем твои зубы, завернув их в твой язык. Тише, Сёнин. Стань моими глазами, Сёнин. Скрестим рога! Побеждает тот, кто выпьет быстрее. Хочешь сделать ставку? Серебро на бочку. О, потрясающе! Бери рог! Ты добился, чего хотел, Эйвор. Но что-то как будто омрачает твою радость. Горм здесь, с остатками своего клана. Как этот тролль посмел высунуться? Не время для этого. Здесь действует перемирие. И Горм слаб. Он ничего нам не сделает. Он всего лишь пятно на штанах отца. Я его уничтожу. Не сегодня, Эйвор. Оставь. Басим, проследи, пусть хорошенько согреется. Я найду отца и провожу до длинного дома. Как скажешь. Как там Хайсом? Былое здоровье ему не вернуть.
Хорошо, что ты сделал то, что не удалось ему. Решимость помогла. Ты не видел у Кьотви особый знак? Серебряный, размером с ладонь, с изображением ясеня. Возьми. Продай подороже. Я знаю, где лагерь Горма. Если хочешь встретиться с ним наедине, могу научить одной уловке. Уже ищешь себе нового ученика? Ладно, давай. Что мне делать? Плащ послужит тебе покровом. Смешайся с толпой. Стань незаметным. Прячься на виду. Ты делишься секретами с тем, кого едва знаешь. Уж не предлагаешь ли ты мне вступить в ваше братство? Вовсе нет. Если люди борются за честь и свободу, мне не важно, кому они при этом служат. Думаю, ради чести не стыдно иногда прибегнуть к обману. А Горм — пятно на моей чести. Давай посмотрим, как можно его вывести. Попробуй. Прежде чем ты войдешь в лагерь, расскажу еще кое-что. Ходить незамеченным по территории врага — это искусство. Когда ты в капюшоне, тебя не замечают издали. Держись подальше от любопытных глаз, и тебя не увидят. Не обнажай оружие. Резкие движения привлекают внимание. Напоминаю, чтобы уловка удалась, нужно надеть капюшон. Горм там, в лагере впереди. Это надо же! Кто же пьет мед на голодный желудок? Чтобы столько пить, надо сперва что-нибудь съесть. Как говорят, корм для червей! Выше! Ждем удачного момента! Жалкий трус! Бери оружие и пойдем отсюда. И пусть Один рассудит нас. У нас перемирие, так что хель тебя и твоих богов. Что скажешь на это?
Перемирие нельзя нарушать. Иначе тебе придется уйти из Альрикстада. Я вас не потревожу. Ты был рожден бесчестным мерзавцем, Горм. Твое место в самой глубокой выгребной яме Хель. Продолжай, Эйвор. Так ты станешь легкой добычей. Альтинг начался. Нужно найти Сигурда. Скажи мне, что Горм жив. К сожалению. Да. Спасибо. Его день придет. Не люблю длинные речи. Но любишь их произносить. Многие здесь знали моего отца Хальфдена. Это был великий человек. Его ногу зарыли у нас. Богатый же был тогда урожай. А у нас зарыли его зад, нам досталась только грязная речка. Я хочу большего. Создать королевство воинов, какого еще не видел мир. Под рукой одного короля. Единство силы. Мы пролили много крови, сражаясь друг с другом. Сегодня мы объединимся, чтобы покорять новые земли. Лучшего короля, чем я, вам не найти. Я сражался с самого детства. Я вел самое большое в Норвегии войско. Но мудрый король ищет искренних советов. Так что я спрошу, кто из вас против этого союза? Я тебе не враг, Харальд. Но и подданным твоим не буду. Завтра мы отплывем к другим берегам. Мои земли теперь твои. Жаль это слышать, Хьор. Твоя жена согласна? Она разве не устала от странствий? Мы с мужем одно целое, король. Когда я с ним, странствие мне в радость. Мне жаль отпускать такую женщину, как ты, Льюфина. Но я понимаю. Пусть норны благоволят вам. Мой король, я готов принести тебе клятву верности. Горм, сын Кьотви, ты смеешь здесь появляться? Разве Стюрбьорн и Сигурд не избавили от тебя наши земли? Клан Ворона оскорбил меня, король! Моего отца отравили! Его достойная смерть стала предметом насмешек! Бакроут, ты лжешь! Стой, Эйвор! Не вмешивайся! Серьезное обвинение. И при этом ложное. Мой дядя все видел. Эйвор, брат Волка, ты убил Кьотви. Этот человек оклеветал твой клан. Что мне с ним сделать?
Я бы отправил его в Хельхейм вслед за отцом. Понимаю. Но быстрая смерть слишком хороша для него. Горм для ворон Горм. Отныне ты изгнан. И я сам тебя им скормлю, если не уйдешь до полной луны. Король, ты позволишь? Говори, конунг Стюрбьорн. Мой род владел этой землей, еще когда сам Один бродил среди людей. Мои владения невелики, но оплачены кровью. Победа над Кьотви доказала, что мы не сдаемся без боя. Все здесь теряли друзей, братьев, сестер, сыновей и дочерей. И меня не миновала эта участь. Пусть тот, кто ищет войны, проходит мимо. Если при Харальде у нас будет мир, я преклоняю колено. Что? Что во имя Хель ты творишь, отец? Провозглашаю мир, Сигурд. Все наши войны окончены. Ты ни слова не сказал мне об этом! Я не отдам никому то, что мое по праву! Тогда войны продолжатся. Будут умирать люди, будут гореть деревни. Мир возможен только с Харальдом. Ты умрешь, как Трелл, хмельная скотина. В одиночестве, лежа на соломе. Прости его. У него слишком горячий нрав. Я не сержусь, Ярл Стюрмбьорн. И я благодарю тебя. Многие боятся перемен, противятся им. Но у всего есть свой конец. Этому нас учит Рагнарёк. Мы скоро поговорим. Это как удар в спину. Ты знал, что сделает Стюрбьорн? Да, я знал заранее. Но я его не принуждал. Он сам принял решение. Ты не мечтаешь о славе, Эйвор? Моему клану нужны такие воины, как ты. О судьбе я знаю лишь то, что она непостижима. Потому не беспокоюсь. Если бы я мог тебя понять. Я не доверяю тем, кого не понимаю. А без доверия я не могу. Тебе нечего бояться, король Харальд. Я верен своему брату Сигурду и не желаю тебе зла. Тогда знай, что если вы оба останетесь, и ты, и твой брат должны служить мне. Даю тебе день на раздумье. Но поговорим об этом в другой раз. А сегодня будем пировать и встретим рассвет в новом королевстве. Цвета Харальда спешит объявить эти земли своими. Объявить? Боги, да он метит их точно щенок. Харальд молод, но очень умен. Не стоит его недооценивать. Он быстро стал взрослым.